Всем доброго времени суток. Вы на канале «Ну что, свяжем?» Я Оля. Рада приветствовать новичков и гостей на своем канале. Заходите, не стесняйтесь. Канал большой, об узорах крючком, всяких разных простых, сложных, не очень сложных, ажурных, для шалей, для палантинов, для пледиков, для кардиганчиков. В общем, на ваше усмотрение, на вашу фантазию. Гуляйте по каналу, смотрите видео, заглядывайте обязательно в плейлисты, там собраны небольшие коллекции для вашего удобства. Подпишитесь, чтобы не потерять канал, а также нажимайте на колокольчик, вы так узнаете, когда выйдет новое видео на канале. Своим постоянным зрителям, своим подписчикам, подписчицам, девчата, ребята, рукодельницы, творцы прекрасного. Отдельно вам привет, отдельные слова благодарности, вы моя большая группа поддержки, я очень рада, что вы у меня есть. Спасибо вам большое за теплые слова, за вашу фантазию. Я к вам с ниточками, с которыми мы уже работали, но с узорчиком с новеньким. Итак, это у нас Ярнар джинс. Новички, смотрите. Моточки здесь небольшие, 50 грамм, 160 метров. Так, по составу получается 55% хлопок и 45% полиакрил. Очень много девчат с хорошими отзывами в детских изделиях данные ниточки, данная пряжа ведет. А также хорошо себя ведет в игрушечках, там, в пледиках и так далее. Ну, это не реклама, это просто, чтобы вы знали. Смотрите, производитель рекомендует брать нам крючок 3,5 миллиметра. Так, мы берем 3,5 миллиметра. Многие спрашивают, почему такая пряжа, почему такие крючки. Это удобно. Для обучения, для новичков это очень классно удобно. А опытные мастерицы уже перенесут на свой материал, потому что они уже большие молодцы с большим опытом, стажем. Итак, расцветочка вот такая. Сегодня будет интересная, коричневая и такая вот нежно-нежно-розовая. И сегодня я хочу вам показать одну небольшую подставочку под, там, может быть, кружечку, под тарелочку и так далее. Вот захотелось какого-то домашнего уюта. Решила поделиться с девчонками, с ребятами. Итак, давайте начнем с коричневого. То есть там, где непосредственно будет стоять, да, тарелочка, мы сделаем коричневым, а вокруг, так скажем, узорчик, каемочку сделаем розовым. Хотя можно любым другим цветом, вы же сами понимаете, что вы берете цвет, который вам нравится, да, вы берете непосредственно материал, который вам нравится, который у вас есть, и творите. Я показываю просто узорчик, да. Итак, берем с вами, как всегда, петельку фиксации, так, для начала. Мы ее никогда при наборе петелек не считаем, просто зафиксировали, зафиксировали. Итак, теперь наша с вами задача набрать 22 воздушные петельки. Поехали. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Вот это наш как бы будет небольшой образец. А теперь мы с вами должны будем набрать 5 воздушных петелек, 5 дополнительно. Объясню. 3 петельки будут петельки подъема вместо столбика, и 2 петельки это 2 петельки узорчика. Ну, вы поймете. Угу. Итак, раз, два, три, 4, 5 набрали. И в 9-ю петельку от крючка внимательно считаем. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Делаем накид, вводим крючок вот в эту, получается, 9-ю петельку, вытягиваем ниточку. А здесь сейчас внимательно смотрите. Мы делаем вытянутый столбик. Провязываем, то есть, одну петельку в начале, затем 2, затем 2. Зачем это, я вам потом объясню, хорошо? Итак, смотрите. Сейчас у нас получилось вот такое вот как бы окошечко, да? Что делаем дальше? Накид. Следующие 3 петельки провязываем точно такими же 3 столбиками. Итак, накид, вытянули ниточку, провязали вначале одну петельку, 2, 2. Будет немножко вытянутый, да, столбик. Не как обычный столбик, чуть-чуть вытянутый. Итак, второй такой же столбик. И третий такой же столбик. По итогу у нас с вами получилось 4 столбика с накидом, да, провязанные вот таким вот образом. То есть окошечко, назовем его открытое, окошечко закрытое. Дальше у нас по рисунку должен быть окошечко открытое. Итак, 2 воздушные петельки, 2 петельки цепочки пропускаем, в третью провязываем петельку, столбик с накидом, точно такой же. Вначале 1 петелька провязывается, потом 2, 2. И точно так же у нас должно быть здесь 4 столбика, да? Один провязали, следующий столбик у нас провязываем следующую петельку, второй столбик, далее третий столбик, далее 4-й столбик. Вот. Окошечко наше закрытое. Угу. Вот такие вот вагончики, друг за дружком окошечки, вагончики мы должны провязать полностью весь ряд. Давайте с вами вместе провяжу. 2 воздушные петельки, 2 петельки снизу пропускаем, 4 столбика с накидом. Итак, раз,
2, 3 и 4. Помните, да, я говорила, что первый ряд всегда провязывается чуть медленнее, чем все остальные. То есть ничего страшного, зато у нас будет все ровно и все четко. Итак, следующее окошечко. 2 воздушные петельки, 2 петельки цепочки пропускаем, раз, два, и в третью петельку провязываем последний наш столбик с накидом, вытянутый такой столбик. Все. Вот у нас все четко и все ровно. Понятно? Дальше что делаем? Набираем опять 3 воздушные петельки, поворот. Теперь мы должны будем с вами провязать точно такую же картину, то есть открытые и закрытые окошечки, но в шахматном порядке. Смотрим, не запутаемся. Если у нас здесь окошечко открытое, то мы здесь его закрываем. Итак, накид. Ныряем вот в эту арочку, вытягиваем ниточку и провязываем 1 петелька, 2, 2. Накид еще раз. 2 воздушные петельки, значит 2 столбика, да? 1 петелька, 2, 2. Все. И столбик в столбик. Вот наше получилось открытое, закрытое, вернее, окошечко. Понятно? Получается. Вот такое вот масло масляное. 2 воздушные петли, да, потому что здесь закрытое, значит здесь будет открытое. И в самый последний столбик провязываем столбик с накидом. 1 петля, 2, 2. Окошко открытое, значит следующее будем, над ним будем закрывать. 1 петля, 2, 2. 1 петля, 2, 2. И столбик в столбик. Угу. И у вас, если вы посмотрите внимательно, в шахматном порядке, да, шахматная доска, 2 воздушные петли, и опять в последний столбик провязываем столбик с накидом. 1 петелька, 2, 2. Вот арочка, значит, закрываем наше окошечко сверху. Вот таким вот образом. И столбик в столбик. Несложно? 2 воздушные петельки, значит, окошечко будет открытое. Дальше столбик в столбик. И вот последняя наша арочка. Мы провязываем здесь 2 столбика с накидом вот в эту арочку, да, вот это окошечко большое. И здесь мы должны с вами будем просчитать правильно, чтобы сделать последний наш столбик. Смотрите, 2 воздушные петельки, да, это петельки, получается, самого узорчика. Дальше идут 3 петельки подъема, да, 1, 2, 3. И мы, получается, с вами должны будем в третью петельку подъема провязать наш столбик с накидом. Все. А дальше уголочек наш выровняется, когда мы будем дальше делать обвязочку. Класс. Все. И также вы продолжаете дальше. 1, 2, 3 столбика подъема, поворот. Смотрим. Раз у нас здесь с вами было закрытое окошечко, значит наверху у нас будет открытое. Значит по узорчику 2 воздушные петли и присоединяемся вот к последнему столбику закрытого окошка. 1, 2, 2 петельки. Все. Открытое закрываем. 1, 2, 2. 1, 2, 2. Так, столбик в столбик. Закрытое открываем. 1, 2. И опять в последний столбик точно так же. Ну, смотрите, девчат, несложно, да? То есть, в принципе, запутаться очень сложно. То есть, где закрыто, там открыто. Где открыто, там закрыто. И все. Смотрите, мы с вами сейчас провязали, получается, 3, да? Третий начали ряд. 1, 2, 3. По итогу вы должны будете провязать 7. Я надеюсь, что вы справитесь. 3, да, 4, 5, 6, 7. Просто следите за окошечками, и у вас все получится. Договорились? Давайте самостоятельно 7 рядочков. Угу. И когда у нас получится вот такой вот квадратик, да, мы с вами встретимся. Давайте. Встречаемся через, получается, третий ряд провяжем и еще 4. Угу. Итак, девчата, надеюсь, у вас у всех получилось. Да? Провязали 7 рядочков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Получается, когда мы провязали 7 рядочков, то количество петелек, которое у нас было здесь, оно будет равняться количеству петелек, которое получилось здесь. Понятно? Для этого мы с вами и придумали, что будем вязать вот такие удлиненные столбики. Если мы делали бы обычные, у нас получился бы прямоугольник. Почему говорю? Потому что попробовала, получился прямоугольник. Угу. Если есть желание, вы можете вязать и столбиками с 2 накидами, да? То есть, чтобы у вас действительно был четкий квадрат. Видите, он такой как бы немножечко не квадрат, но мы добились, чего хотели. Итак, теперь будет обвязочка. Ну, не простая обвязочка. Смотрим внимательно. Не сложно, но внимательно. 1, 2, 3. 3 петельки подъема. Я буду делать этим же цветом. Вы можете этим же, можете другим и так далее. То есть мы повернули с вами вот на эту сторону, на боковую. Угу. Тут у нас с вами получается либо столбик, либо 3 петельки подъема. То есть смотря какой ряд.
Но неважно. Суть в чем. Проваливаемся вот в эту арочку и провязываем 2 столбика с накидом. Раз. Обычные, давайте столбики. 2 столбика. Дальше. Вот у нас верхушка следующего столбика. Проваливаемся в нее, верхушку, и провязываем тоже столбик. Вот у нас тело нашего столбика, да? Вот тело. Мы проваливаемся тоже так же сюда. Захватаемся за это тело. Раз столбик с накидом, 2 столбик с накидом. Есть. Дальше. Вот у нас получается основание нашего столбика, либо верхушка следующего столбика. Точно так же. Проваливаемся и провязываем столбик с накидом. Ничего сложного. И следующая арочка. Точно так же. Проваливаемся. Раз, два столбика с накидом. И затем в верхушечку предыдущего, либо в основание того нашего столбика. Смотрите, мы с вами провязали 3 ряда. Раз, два, три. Да? Вот это вот тело, получается, мы с вами не провязываем. Мы здесь сделаем просто 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Потом объясню для чего. А дальше опять продолжаем. То есть вот эти 2 столбика, грубо говоря, да, которые должны были провязать, пропускаем. И продолжаем точно так же вязать. Верхушка. 2 столбика в арочку. И так далее. Угу. То есть верхушка следующего столбика. 2 столбика в тело столбика. Вот таким вот образом. Опять верхушечка столбика. В арочку нырнули, провязали 2 столбика. Вот здесь вот на уголочке внимательно. Итак, мы должны с вами повернуться на углу, при том, чтобы у нас был красивый, так скажем, сформирован угол. Что мы делаем? Итак, вот у нас петелька. У нас тут, получается, начало ряда было, да, в самом начале. Итак, ныряем в эту самую первую петельку. Провязываем столбик с накидом. Внимательно смотрите. 3 воздушные петли. Раз, два, три. И возвращаемся сюда же. То есть, где мы провязывали этот столбик, сюда же. У нас получается вот с вами такая вот рогатка, да? И благодаря этой рогатке, смотрите, мы оп, и повернулись на этот ряд. Угу. Этот ряд у нас получается ряд основания самого. Итак, там, где воздушные петельки у нас были, ныряем и провязываем столбики с накидом в количестве 2 штук. Там, где у нас 4 столбика, да, вот мы за их основание беремся и провязываем 4 столбика с накидом. Раз, два, три и 4. Есть. Опять арочка из 2 воздушных петелек. Раз столбик, 2 столбик. И присоединились к столбику. Теперь, если внимательно посмотрите, мы с вами, получается, провязали, опять же, 3 таких вот рядочка, да? Раз, два, три. 4-й, самый средний, мы с вами не провязываем. Мы точно так же делаем 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И присоединяемся к самому последнему столбику. То есть 2 столбика мы пропустили. Все. А дальше все то же самое. Где арочки, там провязываем 2 столбика с накидом. Да? Где сами столбики, мы так 4 столбика и провязываем. Раз, два, три, 4. Сейчас вам еще раз уголочек покажу. Угу. Итак, смотрите, у нас получается здесь 2 воздушные петельки, да, и здесь получается 3 петельки подъема. Мы, получается, 2 столбика провязываем в арочку. Раз, два. Так. И в третий столбик мы будем делать наш угол. Итак, ввели в петельку ниточку, вытянули, провязали столбик с накидом. Раз, 3 воздушные петли, угол формируем. И сюда же, в эту же петельку, сделали еще один столбик. Вот такая вот рогатка. Все, видите, мы с вами автоматически опять повернулись. А здесь все то же самое. То есть в арочку провязываем 2 столбика. Все, а тут получается в верхушечку или в основание предыдущего, да, как правильно назвать, верхушечку одного столбика, в основание другого столбика провязываем наши столбики с накидом. Все, тело опять 2 столбика. Раз и 2. Дальше вы будете провязывать самостоятельно. Сейчас вам покажу, что должно получиться. Вот, видите? Вот наши уголочки, их видно. Вот они, наши уголочки. И вот это вот
центральные наши, получаются, вот такие арочки из 3 воздушных петелек. Видите? Все, провязываем точно так же здесь. Точно так же мы делаем 3 воздушные петельки, уголочек. Провязываем до середины 3 воздушные петельки, доходим до уголочка. Здесь я вас встречаю, показываю, как заканчиваем. Договорились? Давайте, получится супер. Так, надеюсь, у вас получилось, да? Сделали вот эту арочку из 3 воздушных петелек, уголочек, да, рогаточку, опять арочку из 3 воздушных петелек. И вот смотрите, я дошла до угла, так, 2 столбика провязала. Теперь я должна буду провязать столбик, вот, там же, где у меня был провязан вот этот вот первый наш столбик. Ныряю в эту же петельку, провязываю столбик с накидом, делаю 2 воздушные петли. И здесь я должна присоединиться вот к этому нашим к 3 петелькам подъема, да, к третьей петельке. Но здесь я хочу поменять цвет. Да? Опять же, может быть, вы его поменяли уже раньше, может быть, вы тоже так же будете менять, может быть, не будете менять, но покажу. Итак, вот я захватила за 3 петельку подъема, взяла новую ниточку и провяжу, непосредственно соединю вот так вот новым цветом. Угу. Вот таким вот образом. Воздушная петелька, и сюда же я провяжу столбик без накида. Все, теперь я точно соединила, подтянула коричневую ниточку, потом я ее уберу. Теперь смотрите, будет самое интересное. Будем делать красивую обвязочку. Давайте сделаем 8 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И направляемся к нашей вот этой арочке сразу же. И делаем соединительную петельку. Просто вытянули петельку и сразу же ее провязали за петельку на крючке. Вот так вот. А теперь разворачиваем наше вязание и возвращаемся обратно к месту, где мы присоединили розовую ниточку. Каким образом? Мы будем сейчас здесь с вами провязывать столбики. Столбики без накида. Берем ниточку, вот так вот вытягиваем петельку. 1, провязали. Сюда же 2, сюда же 3, сюда же 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Вот, мы дошли с вами, получается, полностью всю нашу цепочку. Теперь 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Опять обратно. Поворот. Угу. И теперь мы с вами провяжем. Вот мы провязали, да, получается, как бы первый столбик продолжили. Вот со второго начинаем. Провязываем 3 столбика с накидом. 1, в следующий столбик, столбик с накидом. 2, и в следующий столбик, столбик с накидом 3. Вот такая вот должна получиться картина. Что делаем дальше? Опять делаем 8 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И опять идем к нашей вот этой арочке, которую мы провязывали с 3 воздушных петелек коричневой. Присоединяемся к ней вот таким вот образом. Опять петельку взяли и тут же ее провязали. Угу. Разворот. И возвращаемся обратно вот сюда, к основанию. И провязываем столбики без накида в количестве 12 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Угу. Опять 3 воздушные петельки. 1, 2, 3 петельки подъема. Поворот. И начиная со второго столбика, да, первый мы провязали, со второго столбика, провязываем 3 столбика с накидом. 1, 2, 3. Угу. Вот, у вас такие вот получаются как бы, ну, веерочки, да, назовем их так, веерочки вот такие красивые. Будут красиво-красиво лежать. Все, дальше то же самое. Опять 8 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И опять идем в арочку. Все то же самое. Возвращаемся в эту арочку, протягиваем петельку и возвращаемся обратно столбиками без накида в количестве 12 штук. Угу. И вот таким вот образом, да, вот вы должны будете сделать, получается, 7 вот таких вот
а, как назовем их, веерочков, да, вот смотрите, вот у нас такая вот жгуточек 1, раз, 2, мы делаем 3, еще должно быть 4, 5, 6, 7, понятно? И когда вы сделаете все 7, я вас встречу, да? Потому что, ну, то же самое, вы уже поняли. Возвращаемся, 12 столбиков без накида, потом 3 воздушные петельки, опять 3 столбика, 8 воздушных петелек. И возвращаемся, 12 столбиков без накида, 3 воздушные петельки, 3 столбика с накидом и 8 воздушных петелек. Хорошо? Итак, смотрите, мы сделали раз, два, начали третью. Нужно еще четвертую, пятую, шестую, седьмую. И вас я здесь встречаю. Договорились? Давайте. Я уверена, у вас получится. Если что, перематывайте назад на начало, как мы вязали первый жгутик. Угу. Давайте. Так, девчат, получилось. Да? Я надеюсь, получилось у вас. Смотрите. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Все. 7 связали. Да, вот таких вот лепесточков, жгутиков, как мы их назовем. Что делаем дальше? Вот мы провязали последний наш столбик. И дальше мы должны с вами присоединиться вот к нашей арочке, которая в уголочке, да? Помните, у нас было 3 воздушные петельки. Давайте точно так же провяжем 3 столбика без накида. Раз, два, 3. И мы как бы плавненько, да, повернемся. А дальше все то же самое. Давайте опять провяжем 8 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. И присоединяемся к нашей арочке. Раз. И сразу же провязали. Точно так же повернулись и опять возвращаемся. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 столбиков без накида, 3 воздушные петельки, поворот. И опять же со второго столбика начинаем провязывать столбик с накидом 1, столбик с накидом 2, столбик с накидом 3. Понятно? Все. Вот, если внимательно посмотрите, смотрите, красота, красота. То есть все аккуратненько, все ровненько. Вот такое вот, значит, перо павлине, да, сделали. Сделаем то же самое здесь. Опять 3 столбика без накида. Присоединились к этой арочке. Сделали опять вот такое вот перо. 3 столбика без накида в уголочке. И опять сделали такое же перо. И давайте здесь в конце я вас встречаю. Договорились? Не сложно? Я думаю, что не сложно. Давайте самостоятельно. И встречаю вас уже около первого нашего перышка. Так, девчат, смотрите, какая получается у нас в итоге красота. Да, но это еще не вся красота. Смотрите, мы закончили последний наш этот перышко, как его правильно назвать. Да? И как мы заканчиваем дальше? Мы присоединяемся к нашей вот этой арочке. Да? Точно так же. То есть 3 столбика без накида. Раз, два, 3. И помните, мы здесь с вами провязывали, да, присоединяли нашу ниточку. Вот мы хватаемся здесь за этот наш столбик, самый первый. И вот так вот вытягиваем ниточку. Угу. Потом мы ее отрезаем, аккуратненько прячем, да. И наверняка будет сторона все-таки вот эта, мне кажется. То есть вот так вот переворачиваем. И вот такая у нас получается интересная вещица. Я думаю, получилось прикольно. Как вы думаете? Такая вот может быть подставочка, может быть салфеточка, может быть под горячее, может быть под вазочку, да? А может быть вы сделаете ему какую-то, может, прихваточку, я не знаю. Для нее можно сделать комплектиком еще точно такие же салфеточки, может быть там назовем подставочки, то есть несколько, да? Это может быть под тарелочки. Если вдруг вам захочется, да, вы можете сделать квадратик побольше, и здесь, естественно, просто будете делать побольше воздушных петелек, да, то есть не 8, например, там, а 10, 12 и так далее. Либо наоборот, вы захотите сделать поменьше, да, то есть чтобы было не 7 рядов, а 5 рядов, то просто набираете здесь в обвязочке не 8 воздушных петелек, а, например, там 6, 5. И точно так же делайте. Вот все точно так же. То есть будете просто увеличили и здесь увеличили. А так вообще ничего придумывать не надо, согласитесь. Угу. Здорово. Я жду ваших фотографий в Инстаграме, какие вы приняли цветовые решения, как у вас здорово выглядит, возможно, где вы будете применять, использовать, а кто-то уже и вязал, возможно, такую подставочку. Я просто увидела на фотографии, да, решила повторить, думаю, вот надо девчонкам показать. Как думаете, интересная вещь? Так, я сейчас спрячу это, конечно, ниточку, будет красиво. Я надеюсь, видео вам понравилось.
Вы оставите свои лайки, напишите комментарии. Девчата, кто еще не подписался, подписывайтесь. Впереди много новенького и интересненького. Так? И еще, у вас под видео находится стрелочка, да? Поделиться. Делитесь с друзьями, с подписчиками, возможно, своими, возможно, в соцсетях и так далее. Мне будет очень приятно. Спасибо заранее большое. И спасибо, что досмотрели видео до конца. Да? До новых видео. Всем пока-пока. Девчата, небольшой постскриптум. Я же вам, получается, не замерила. Давайте замерим. Изначально квадратик наш, да, сколько у нас получился? 13, да, сантиметров. А если вот так мы возьмем, то, ну, 13 сантиметров так и есть. И по идее готовое наше изделие, да, если вот так вот по самому большому размеру, ну, это около 26-26 с хвостиком, да. Вот такая вот красота. А здесь по самому, так скажем, по самым маленьким замерчикам 18. Вот. Представляете? Аж 26 целых сантиметров у вас будет красоты. Видите? Такая вот будет красота. Все, на этом точно все. Пока-пока.